Искра есть край, отчизна есть другая, где всем скорбям придет конец. Страна небесная, святая, где каждому возложится венец. Мы будем там, мы будем рядом. Край необычный, без тревоги горя, слез нету и не будет никогда. Ты проведи, пускай бушует море, достигнем цели и войдем туда. Мы будем там, мы будем рядом. Склоним головы к Христу на грудь. Он небо нам подарит тогда, и словом ободрит люблю. И услышал я громкий голос неба, говорящий: все скинье Бога с человеками, и Он будет обитать с ними, они будут Его народом, и сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло. Аллилуйя! Нас будут ждать у врат отчизны, и ношу сбросим под крестом. Оттуда наш начаток жизни, в том вечном царстве Божьем со Христом. Давайте вместе. Мы будем там, мы будем рядом, и склоним головы Христу на грудь. Сказал мне: совершилось, есть Альфа и Омега, начало и конец. Жаждущему дам даром от источника воды живой. Аллилуйя! Слава Иисусу!